Где найти тот идеальный баланс, чтобы выключить вовремя микроволновку, чтобы в ней не бахнула еда? Я пыталась выключать пораньше, но еда остается холодной. А если я подержу еще побольше, то она просто там бахает. Но какой-то великий человек придумал эту крышку, и еда теперь не разлетается по всей микроволновке. Помыть эту крышку я сразу не могу, потому что у меня остынет еда. А из-за дырочки замочить тоже не получится. Время для моей подружки пасты от Brand Free. Она отлично справляется с жирными загрязнениями, безопасна для рук и тем более для пищи. Также не остается абсолютно никакого запаха, как от обычных чистящих средств. Теперь никакая микроволновка не заставит меня напрягаться.